Всем привет! У нас сегодня вот такой диск, опять с оффроуда. В итоге замяли вот эту часть. Сейчас я ее разрезал, чтобы выправить полку. И обратно потом это соберем, как консервную банку, заварим. Ну и все, и диск будет ровненький. Ну, уже и так сейчас ровненький, но осталось некоторые моменты, потому что это кольцо не дает мне дотянуть полку до конца. Было принято решение отрезать. Разрезать, точнее, чтобы дотянуть.